привет! Вы на канале Мисс Юля. И сегодня мы покажем вам новогодний камин и елку. У нас камин сделан сам. Мы его украсили просто носочками и мишурой. И внизу у нас гирлянда, как огонь. Елка вот такая вот. Внизу покрытие. Новогодняя елка. Внизу у нас покрыта ватой и Дед Мороз со Снеговиком. Вот так это все выглядит красиво. Подписывайся на мой канал. Пока!